Волосы росли крепкими и не выпадали, подойдет такой рецепт. Дождитесь новолуния, встаньте к порогу дома, крепко соедините руки над головой в замок и прочитайте 3 раза вот такое заклинание. Как месяц народился, так и волос у меня пусть нарождается и пребывает. Как звезд на небе никто не сосчитал, так и волосы у меня пусть множатся и без счету густеют. Да будет так. Затем заварите смесь подорожника, крапивы и мяты в равной пропорции и споласкивайте ей голову.